Добрый день, телезрители, радиослушатели, гости передачи. Тема сегодняшней передачи — молодежь и трезвость. Сразу хотел бы напомнить, что молодежь, согласно федерального закона, считается с 14 лет до 35. Сегодня в студии со мной находятся те, кто живет трезво, те, кто создает трезвую среду и доказывают, что трезвость — это не просто выбор, а стиль жизни. Сегодня, к тому же, у нас еще есть с материка очень интересный гость. Знакомьтесь, Григорий Кубатьян, путешественник, писатель, журналист, участник СВО. Здравствуйте все, здравствуйте. Так, дальше у нас еще есть школьники, ребята. Один еще подойдет, надеюсь. Самедов Артем, это его. Все, понял. Значит, Пономарев Максим, ученик 10 класса средней школы номер 2. Кайгородов Арчим, 10 Б, гимназия, Центр глобального образования. Здравствуйте. Старшеклассники — это наши участники проекта «Общее дело». Проводят уроки трезвости сверстник сверстнику. Так, и ваш покорный слуга Зюбин Николай, активист трезвеннического движения в Якутии. Сегодня, так сказать, на правах ведущего. Сегодня мы обсудим, почему трезвость становится трендом, как она меняет жизни людей и что каждый из нас может сделать, чтобы поддержать это движение. Григорий, наверное, начнем с вас. Скажите, вы вообще сами трезвый образ жизни ведете, занимаетесь трезвостью? Как к нам сюда попали? Что вас здесь заинтересовало? Насколько я понимаю, вроде как трезвые села. Может быть, еще что-то? Я не то чтобы занимаюсь трезвостью, это, наверное, громко сказано. Я стараюсь просто не пьянствовать. Вообще, я здесь по работе в Якутии. Я делаю цикл репортажей о жизни Якутии. Сам я корреспондент «Комсомольской правды», федеральное издание. И, в частности, один из репортажей будет посвящен трезвым селам Якутии. Якутия задала пример всей России тем, что запустила такой пробный проект. Челлендж, да? Можно, наверное, назвать это и челлендж. И причем, насколько я понял, это движение не только сверху, в виде законодательных каких-то решений, но и снизу. То есть это желание населения на местном уровне, на уровне сел, деревень, ограничить продажу алкоголя для того, чтобы чтобы избежать проблемы, связанные с его чрезмерным употреблением. А таких проблем, конечно, много, это и всевозможные драки, криминал, семейные проблемы, и много всего, да и просто опасность для жизни, потому что пьяный человек в условиях севера, в условиях мороза может просто замерзнуть, не выжить. Да, просто погибнуть. И, конечно, якуты, как народ, который в целом не такой уж многочисленный, чтобы просто тратить людей по сугробам, должен об этом задуматься, что, разумеется, надо каким-то образом это дело регулировать. Я имею в виду продажу алкоголя. И то, что здесь, как мне сказали, уже как минимум 200 сел приняло такое 205, решение. 205 сел. Да, это очень интересный пример и для самой Якутии, и в целом для России, которая в данном случае тут может поучиться. В частности, недавно в Вологодской области тоже такой сделали пробный тоже проект по ограничению продажи алкоголя. Но в целом вообще и по всей России эти тренды идут. То есть сначала запретили ночную продажу, начали... Праздничные дни. Продажа до 11, где-то до 10. В ряде регионов еще больше сокращается это время продажи, и сокращается количество точек. Один из примеров — Чечня, к примеру. В Грозном я был, там 2 всего места, где можно купить алкоголь, и только в такие короткие часы. По-моему, одно место — это супермаркет, забыл название, где чуть ли не 2 часа утром, не помню точно. Главное, что этот период времени, когда можно купить алкоголь, он ограничен. То есть это не полный запрет, но все-таки... с 2 до 8. Это ограничение. И второе, это ресторан есть в башне, Грозный Сити, где тоже можно приобрести алкоголь. То есть это не полный запрет. Кто прям очень хочет, кому очень нужен, тот имеет возможность. Но в целом эти ограничения, они так или иначе благотворно влияют. То есть чем меньше этого самого алкоголя, тем
народ, ну, как привыкает, люди привыкают к тому, что... И, в общем-то, он и не нужен. Зачем вообще люди пьют? Люди пьют для ну, какой-то вот... Для того, чтобы убрать барьеры друг между другом, да, для того, чтобы как-то вот быть ближе друг к другу, чтобы внутреннюю, может быть, какую-то неловкость убрать, да, в общении, как-то... Ну, один тип людей, наверное, другие... Ну, да, ну, да, разные есть причины, почему, да, ну, вроде как так и повеселее, попроще общаться. Но на самом деле можно и без этого, и в целом люди без алкоголя тоже вполне себе справляются, привыкают к этому. Ну вот, в частности, в моем случае у меня были периоды, когда я вообще отказывался от алкоголя. Я там прожил какое-то время в Индии, там, занимался разными духовными практиками, которые, в принципе, алкоголь, ну, там полностью отказ от алкоголя, да. И я понимаю, что в целом без алкоголя вполне можно прожить, его отсутствие не портит жизнь. Да. Сейчас понятно, что если я где-то там оказываюсь на каком-то празднике, там в Новый год я могу выпить шампанское, меня это не испортит, но я также знаю, что я могу и обойтись. Да, и ну, зависимости нет. Да, зависимости нету, но я вот думаю, что если у нас есть большой проект на уровне страны, на уровне государства, это улучшение демографии, да, улучшение здоровья населения, увеличение продолжительности жизни, увеличение деторождаемости. Если мы в принципе хотим, чтобы нас было больше, это важно, потому что нас мало, да, нас мало, мы, да. Как бы, наше население, ну, не то чтобы полностью как бы сокращается, но в целом тренды не очень хорошие. Нас меньше, чем должно быть. Должно территория было большая. А территория особенно большая. На Дальнем Востоке, кстати, актуально. Да, и если мы не будем увеличиваться в числе, то нашу территорию займут просто приезжие. Они приедут и скажут, ну а что, вас все равно тут нет. Теперь мы здесь будем жить. Мы исчезнем, другие люди приедут, будут жить вместо нас. Надо нам это? Нам это, наверное, не надо. Да? Давайте просто не будем самосокращаться. Давайте расти в количестве. Для этого, конечно, надо предпринимать все усилия. И это ряд задач. Там, это и там, массовый спорт, это и улучшение медицины, да, улучшение качества питания. Но и в том числе отказ от алкоголизма, то есть от вредных привычек. От вредных привычек, да. И для этого нужно делать вот все, чтобы, значит, как минимум ограничивать алкоголизм, ограничивать потребление алкоголя, ну а в какой-то перспективе, может быть, и вовсе от него отказаться. Будет такой вопрос дальше. Так, ребята, перейдем к вам. Вот к вам тоже вопрос. Вы занимаетесь общим делом, проект у вас такой «Сверстник сверстнику». Там расскажите кто-то об общем деле, что это за проект, а кто «Сверстник сверстнику». Давай, Арчин, с тебя начнем. Общее дело, что за проект, чем занимается? Общее дело — это общероссийский проект такой, и где пропагандируют здоровый образ жизни. Не только трезвость, но и ведение здорового образа жизни включает в себя, также спорт, духовную тоже. Правильное питание тоже очень важное входит это. А «Сверстник сверстнику», получается, мы проводим тренинги, также рассказываем младшим, старшим, всем классам про здоровый образ жизни, чего следует поддерживать, что плохо, что хорошо, так скажем. Что следует поддерживать? Следует поддерживать хорошие привычки именно у маленьких начальных классов, потому что у маленьких детей привычки лучше как-то впитываются и сохраняются до долголетия. Как базу такую, да, как базу. Но какие привычки? Привычки, допустим, трезвый образ жизни. У маленьких детей, наверное, все-таки это не проблема, да? Там? Это больше это как раз вот молодежи проблема, да, школьная такая, как раз где-то там они от 16 уже начинают вот на этот конвейер заскакивать, и как раз вот благодаря ребятам они на этом-то пути их не останавливают. Так, а ты, Максим, добавить есть, что тебе? Я полностью почти согласен. Как полностью согласен. Вы, получается, вместе работаете в связке, да? Так понял.
В одном движении, Да, в в общем одном. деле. Ну, вместе тоже лекции проводите, да? Общего дела нет? Нет. Ну, один проект, но по-разному. А сверстнику просто я вот не до конца понял, что именно вы делаете. То есть вы приходите в школу там или куда и что-то рассказываете? Ну да, в основном в этом и заключается задача. Мгм. Донести до человека, в чем вред курения и употребления алкоголя. Как вообще воспринимают вас дети там, школьники? Кто-то воспринимает, кто-то... Ну, кто хочет воспринимать, тот и воспринимает, короче. А вот с каких классов вы ходите вообще? В основном начальные, бывают средние. Ну, старшие уже понимают, но редко бывает, что им лекции проводим. Ну, то есть где-то от 9 до 11, правильно? Бывает, да. Сами вы в 10. Да. Да. Так, ну, вот я тоже чуть подготовился, да, тут на правах ведущего, если мне позволите. Статистику посмотрел, это актуально на 2024 год. Есть хорошие, есть не очень. Ну, начну с не очень. Что касаемо молодежи, я вот посмотрел, что от 18 до 35 лет количество употребления людей, вот, ну, в процентах, да, за последние 30 дней, и от 40 до 50 оно практически одинаковое. То есть это говорит о том, что все-таки молодежь, ну, употребляет, да. Но из хорошего что? То есть по данным Национального исследовательского университета Высшей школы экономики в прошлом году проанализировали количество трезвенников в российском обществе и сравнили показатели прошлых лет. Всего доля трезвенников среди всех россиян старше 16 лет увеличилась за последние 20 лет с 23,7% до 38,8%. Наибольший вклад в этот рост внесла молодежь в возрастной группе до 25 лет. Процент тех, кто не пьет, вырос за этот период более чем вдвое, с 25,4% до 55%. То есть молодежь сильно отличается от остального населения по потребительским практикам. Представители молодого поколения не только меньше пьют, но и больше занимаются спортом, разделяют более позитивные настроения относительно своего будущего и жизни в целом. Григорий, скажите, дайте комментарий, вы вот как путешествуете много по России, по миру, вот, ну, статистика это как достоверная, недостоверная, как у вас по ощущениям можете прокомментировать? То есть, ну, все-таки есть эта тенденция положительная, ощущается, что более, ну, молодежь выбирает другие увлечения и привычки, да, нежели употребление. Ну, мы говорим о статистике российской, да, внутрироссийской. Да. Ага. Ну, в целом, да, наверное, есть такой момент, но тут надо понять, а чем он вызван. Чем это вызвана статистика, вот сокращение количества алкоголя. Дело-то в том, что нынешняя молодежь, она более изолирована, более оторвана друг от друга. То есть алкоголь, допустим, там, в 90-е или 80-е годы служил неким связующим для компании. Люди собирались в компании во дворе или там где-то, выпивали, веселились, играли на гитаре. Вот так они проводили время. Сейчас в связи с тем, что появились компьютеры, появились телефоны, планшеты, молодежь часто просто сидит по домам и играет в игры или там через соцсети как-то общается. Вот есть вот момент разорванности. То есть такие компании собираются реже, чем это было раньше. А следовательно, и алкоголь не нужен, не будешь же пить в одиночестве, правильно? Поэтому если вот такая вот статистика вызвана этой раздробленностью молодежи, рассоединением ее, тогда ее нельзя назвать позитивной. Другое дело, если все-таки есть у молодежи какие-то возможности вместе где-то собираться, но без алкоголя. Ну, например, вместе заниматься спортом, там, какими-то командными играми, творчеством, там, какие-то, не знаю, концерты организовывать, участвовать в спектаклях, еще какие-то вещи совместные делать. Вот очень важно, чтобы молодежь не дистанцировалась друг от друга, да, а училась командному времяпрепровождению, но без алкоголя. Вот если это будет возможно, если так получится, то это будет хорошо. Тогда такая статистика действительно будет позитивной. Если же молодежь просто сидит раздельно по своим норкам, квартиркам, тогда эта статистика не улучшает жизнь.
потому что, ну, как бы человек остается одиноким. И это вот то, что, Качество например, это происходит в улучшает. Японии, да, вот эти хикикамори, да, это люди, которые боятся внешнего мира. Они сидят по своим квартирам и заказывают на дом там доставку пиццы и так далее. Но они боятся внешней жизни. Вот для молодежи алкоголь, молодежь входит в жизнь, да, алкоголь позволяет не бояться, да, он лишает страха. Да, он приводит, может быть, к каким-то там безумствам, там, глупым поступкам и ошибкам, но он как бы снимает вот эти барьеры, которые есть у подростков или там у взрослеющих людей, позволяет как-то вот все-таки преодолеть закомплексованность, преодолеть какие-то внутренние барьеры, страхи и вот общаться. Ну, главное не самоизолироваться. То есть вместо алкоголя должно быть что-то, некие объединяющие, какие-то объединяющие факторы, чтобы люди не по домам сидели, а вместе проводили время, но без алкоголя. Что касается других стран и как там молодежь проводит время, ну, оно сильно, может быть, по-разному. Например, в мусульманских странах в большинстве алкоголь в принципе запрещен, либо ограничен его продажи. Или, допустим, к примеру, как в Египте, значит, алкоголь разрешен, но только в туристических таких гетто. Вот иностранцам разрешен. Иностранец приезжает в гостиницу, свои сидит там, создают, да, там, значит, все включено, вот этот all-inclusive, пожалуйста, алкоголь рекой, что хочешь, но за пределами гостиницы этого нет вообще. То есть выберешься вот туда вот во внешний мир того же Египта, там алкоголь не продается нигде. Я был один раз на дискотеке египетской, это такая странная штука, но для местных, не для иностранцев. Для иностранцев клубы, они выглядят так же, как европейские клубы. Для местных это выглядит совсем по-другому. Значит, там тоже можно познакомиться с девушкой, там как-то там потанцевать, но там, во-первых, это более так строго и более, значит, сдержанно. Во-вторых, там вместо алкоголя наливают такой вот бульончик в стакан. Он такой горячий, острый, он как бы похож на алкоголь, ты его пьешь, он обжигает гортань, но это не алкоголь, это просто бульон с перцем. Ну и, в принципе, у тебя такое же ощущение, ты в клубе, в баре, ты можешь общаться. Вот такой, например, может быть вариант. Есть пример Ирана. Значит, в Иране еще строже, то есть там вообще нет алкоголя, тотальный запрет, но он есть скрытый. Значит, там латентный, так скажем. Скрытый есть алкоголь, там какие-то самогонщики есть по деревням, которые делают там какие-то напитки. Там есть доставка алкоголя на дом по телефонному звонку. Там есть какие-нибудь армянские продавцы ковров, и в этих лавках тоже можно заказать. Один раз я сопровождал компанию туристов, и им очень захотелось приобрести алкоголь в Иране. И не то, чтобы им так сильно хотелось выпить, а это было скорее приключение. Можно или нет? В стране, где тотальные запреты, можно угодить в тюрьму. Можно ли вот попробовать нарушить этот закон? И что будет? Да. И я сказал, ну хорошо, хотите попробовать, давайте поставим эксперимент. А до этого там было так, значит, они провезли, вот в самолетах такие маленькие бутылочки алкоголя иногда продают, вот это крошечные, вот такие вот. Вот они такую бутылочку, значит, провезли. Но именно было интересно, потому что это Иран, да, где тотальный запрет, значит, провезли. И вот они там, значит, накапывали этот алкоголь, ну не в кружки, не в рюмки, не в стаканы, а в ложки, в чайные. И так вот чокались этими чайными ложками с алкоголем, просто чтобы вот как бы нарушить закон, но не сильно. А потом мы пошли в армянский квартал ночью, и это было, вот ощущение было такое, будто мы там, не знаю, покупаем оружие или там что-то прям супер запрещенное. Настолько к этому отношению. Это да, это была целая спецоперация. Я так понимаю, уходим на перерыв, да? Ага. Вот, и там нам упаковывали, мы там отдавали деньги, там какие-то бородатые мужчины в темноте, в этих подъездах там, значит, ну и в итоге вот приобрели, но это было прям страшное приключение.
Мы возвращаемся после перерыва. Как раз к нам подоспел Самедов Артем, ученик 9 класса. Поприветствуем его. Тоже подключится сейчас в беседе. Так, ребята, ну вот и продолжаем. От вас, так скажем, обратная связь по статистике. Что скажете? Вы как бы непосредственно участники этой среды, да, молодежь, там, школа и так далее. Как там на поле боя? Интересуются уже ребята алкоголем или наоборот поддерживают трезвость, да? Тоже скажите пару слов. Ну, Максим, давай начнем с тебя, потом ребята еще. Так, чтобы сказать, ну, как вспомнить бы. Можно еще раз вопрос? Как у вас в среде вот вашей, да, интересуются ребята алкоголем или наоборот поддерживают трезвость, да, потому что такой уже переходный период это идет, да, когда люди начинают узнавать где-то уже ближе к совершеннолетию, к 18 лет, да, когда уже мы слышим такое, что, ну, типа, я взрослый, да, все могу, все хочу, да, вот в этом плане как у вас обстановка в школе, допустим, да, в твоем окружении, там, во дворе, дома? Ну, окружение у меня сменное, но я стараюсь подстраиваться под трезвость больше. Но все, короче, адаптируются под окружение. Кто пьет, тот и хочет пить. А ты, например, трезвый, но видишь, как кто-то пьет. Тебе, например, этого захочется. Но от окружения все зависит. А вы как этого остерегаетесь, чтобы тоже туда не попасть, допустим? Ну, это уже больше привычка как будто. Ну, это естественная привычка у вас, то есть и вы ей как бы следуете, да, вы не обращаете внимания на там, кто ребята что делают. Ну, а в процентном вообще соотношении так, как бы больше все-таки трезвенников, наверное? Думаю, с моим окружением больше нет нетрезвых. То есть, ну, проблема есть, мы не зря, значит, ее обсуждаем, да? Так, Арчим, ты что скажешь, добавишь по этому поводу? Я думаю, что интересоваться алкоголем нужно, знать врага в лицо, так скажем, тем, что незнание алкоголя только будет вредить нашему обществу, потому что молодежь должна сама прийти к выбору трезвого образа жизни. Незнание алкоголя их только будет разделять от этого, от истины, от настоящего. Алкоголь есть в нашей России, он тоже есть, в магазинах продается. Подросток может зайти в магазин, увидеть бутылку алкоголя. От незнания, что это, посмотреть, заинтересоваться. То есть этим. Просвещать его в этом плане тоже надо, чтобы он понимал, чего остерегаться в этой жизни. Да, конечно. Так, ну вот если говорить конкретно про мое окружение, то, скорее всего, да, так же, как и у Максима, потому что мы все же в одной школе, как бы и братья, то в нашем окружении, можно даже так сказать, все же больше не трезвенников, все почему-то интересуются алкоголем, вот этим всем. И на самом деле я как-то все же, наверное, остерегаюсь этого. Вот мне, допустим, предлагают, ну попробуй, ну ты же хочешь этого. То есть навязывают тебе. Да, мне пытаются навязать, но я все равно отказываюсь, потому что я понимаю то, что мне это навредит, мне это не надо, я не хочу этого. И вот в школе классные часы проводим, и для младших классов, как в основном, так и для средних тоже классов, вот 6, 7, 8, это как раз таки вот самый такой переходный возраст, там вот 13-15 лет. Стараемся, пытаемся донести до них эту мысль, и вот некоторые, конечно, к сожалению, меньшинство, но все же подходят, потом вот, допустим, там через неделю, вот я поинтересовался этим, я посмотрел, и все же я понял, какой же это вред, и поэтому я хочу, то есть завязать вы, с этим. даете им информацию, почву для размышлений, и они уже думают, как правильно ей распорядиться. Да. То есть вот приходим на классный час, там какой-нибудь мультфильм им показываем, вот, допустим, как вред курения, то есть они это видят, понимают, кто-то понимает, кто-то и не пытается, возможно, даже понять, и кому-то все же светлые мысли приходят в голову. То они вас воспринимают, наверное, хорошо информацию, потому что вы же как сверстники тоже, то есть это когда обычно люди приходят в школу в возрасте, да, и каждый школьник, и, наверное, я когда-то в свое время думал, вот опять что-то мне взрослые пришли рассказывать, это плохо, дома плохо, и так говорят, да, а здесь как бы у вас вот это, чем проекты отличаются, что вы сверстник сверстнику, то есть вы с ними же учитесь, да, где-то видите в школе, им рассказываете, вот это очень хорошо. А какой возраст у ребят? То есть это 16 лет, я правильно понимаю? 6, вот получается, мы вот как у младших с 15, да, там, наверное? Да, там с
13-14 до 16. Вот, А где примерно. берут алкоголь дети, которым там 13-14 лет? Как это вообще может быть? Окружение. Откуда они вообще берут его? Насколько я понимаю, так как есть там, допустим, друзья там постарше, то есть уже лет там по 20 с чем-то, скорее всего, они их уже просят там как-нибудь. То есть старшие товарищи подпаивают, получается, да? Получается так. А со Я скольки так лет алкоголь сейчас продается в магазинах? Ну, вообще было с 18, но сейчас, я не знаю, законопроект прошел, предлагали с 21 года. С Это 21. давно уже крутится. Но там тоже определение возраста, это все же остается на откуп продавцу, да, и вот всегда есть вот такой второй вариант тоже. Ну, а вот сверстники рассказывают, они сами могут купить алкоголь, там, не предъявляя паспорт? Такие случаи бывают? Нет, таких случаев я еще То есть не это всегда слышал. старшие, получается, Да. приносят Ну, алкоголь? В основном Ну, так у меня, бывает. допустим, я, кстати, удивлен, что у нас сейчас такая статистика всплыла, да, Мгм. отличающаяся от моей. Но если вот судить по моему окружению, да, если взять, допустим, 10 лет назад, да, то у меня было из 30 человек, если образно сказать, да, трое только, кто вели трезвый образ жизни. То сейчас, на сегодняшний день, вот прошло там 10-15 лет, это уже человек 10, да, и то есть я вот, ну, это отражение статистики, которая, в принципе, официальная, да, сейчас зачитывал, то есть он, совпадает оно с моими вот ощущениями, знакомыми, да, то есть я так предполагаю, что через 10 лет еще из этих уже 30 человек, ну, должно быть уже, там, понятно, и новые появятся, ну, и увеличится, да. Григорий, вот вам такой еще вопрос. Вы были на СВО. Расскажите, как относится к трезвости? Там одобряется ли это, или наоборот употребление алкоголя осуждается, потому что, ну, да, разные слухи доходят, да? Как там люди проявляют себя, да? То есть приветствуется это там или наоборот осуждается? Ну, подразделения существуют разные, и порядки разные. Часто их определяет командир. Ну, и от командиров, да. Значит, позиция Минобороны тотальный сухой закон. Вообще. Алкоголь полностью запрещен. Более того, вот запрет, который вводят, и значит, он вызывает много споров насчет наличия в войсках частных автомобилей, частного транспорта на белых номерах. Это те машины, которые волонтеры отправляют на фронт. Это личный транспорт. Почему его в том числе, значит, пытается запретить Минобороны? Потому что были случаи, когда на них человек выезжает с передовой в магазин, там, покупает какой-то алкоголь. Вот, для того, чтобы таких случаев не было, в том числе ограничивают использование частного транспорта. То есть Минобороны с этим борется. Бывает так, если командир сам пьющий, то он и бойцам пить не запрещает, и в некоторых случаях это может, конечно, приводить к серьезным последствиям. Потому что в данном случае цена просто твоя жизнь. Ты выпил, ты потерял бдительность, ты потерял, значит, не можешь сконцентрироваться. Более того, может начаться просто какая-то беда, ты до боя не дошел, уже там кого-то подстрелил, своего же товарища, там начинаются какие-то драки, разборки и полностью, и безобразие, безобразие кровавое, потому что люди вооруженные. У людей там гранаты, автоматы, что угодно. Любое оружие прямо здесь хранится под кроватью, там ящик с гранатами. Ну, то есть понятно, что если человек нетрезвый, это все может закончиться очень печально. И поэтому с этим борются. И ряд подразделений, в том числе там добровольческих подразделений, казачьих подразделений, разных, я разные видел, где просто тотальный запрет. Даже несмотря на то, что в целом ведение боевых действий, оно связано с сильным стрессом для человека. И, конечно, когда человек вот переживает вот это, он переживает гибель близких, гибель товарищей, большой. Стресс, страх, там, собственную какую-то боль просто физическую, да. Человеку хочется это как-то заглушить, и в этом смысле иногда его тянет к алкоголю, чтобы ну, как-то вот притупить вот эти негативные чувства, которые притупить боль. Но даже в этом случае есть подразделения, где полностью тотальный запрет не дают. Это вот сиди, значит, страдай, но не используй алкоголь. Ну, то есть пьянство и употребление алкоголя мешает. Потому что пьянство приводит к еще большим смертям.
и нельзя его допускать. Так, ну перейдем, наверное, тогда к трезвым селам, дальше вернемся. А вот откуда узнали вообще в Якутии, что есть трезвые села, и как пришли к идее написать о трезвых селах? Ну, история, я так понимаю, она не новая, она уже продолжается там сколько-то лет. Это такой эксперимент продолжающийся, развивающийся. Где-то он идет более активно, успешно, где-то, значит, может быть, не так активно, как хотелось бы. Но в любом случае главное, это интересно. Главное, что он идет. Это интересно. Интересно, что он идет в том числе снизу, да, что это желание самих же жителей сел, да, они собираются на сход и принимают решение. Мы не хотим, чтобы у нас продавался алкоголь, чтобы наши дети пили, чтобы наши мужья пили, чтобы у нас были вот эти нетрезвые драки, там, какое-то безобразие. Вот. И то, что это идет снизу, идет от желания населения, это очень, очень важно, это очень интересно. И, конечно, это такой, на мой личный взгляд, очень позитивный пример, который надо распространять вообще по стране, чтобы вот так было. Но в данном случае я только начинаю это дело изучать. И ну, то есть вам вот это понравилось, что здесь так далеко и северные территории, и есть трезвые села, да? И желание возникло, ну, воочию приехать посмотреть. Да, вообще алкоголь для северных народов особенно опасен. Ну да, потому что вот этот фермент не вырабатывается, да, и происходит привыкание. Да. Ну, сильнее воздействует. Я в свое время путешествовал по Монголии, и я видел, как пьют монголы. То есть монголы – милейшие люди. Вот если они не пьют, они гостеприимные, они очень всегда помогают, они очень добрые, всегда накормят, всегда помогут. Классный, замечательный народ. Стоит им начать пить, все, вот хуже людей не бывает, потому что там такое безобразие начинается, что просто кошмар. Они там бьют машины, они ругаются, дерутся, они могут просто тебе там начать угрожать ни с чего, просто потому что вот человека начинают драть демоны какие-то, и тут надо быстро-быстро уходить, пока это не закончилось плохо. А уходить бывает, что не так просто, потому что огромные пространства. Вот сейчас он только что тебе там помогал, этот человек, а вот он выпил, и дальше начинается вот это... То есть, получается, по вашим словам, что на северных территориях эта проблема как будто бы острее стоит. Да? Это проблема, это, ну вот, английские колонизаторы в той же там Северной Америке, они же специально спаивали местное население, да, огненную воду давали индейцам, чтобы потом по дешевке там скупать там, что-то, что им было нужно. Это вообще купечество, да, любило подпаивать местное население. И дальше местное население становилось беспомощным. Оно становилось зависимым от алкоголя. И на продаже этого алкоголя можно было делать хорошие барыши, но для населения это приводило к катастрофе. То есть, по сути, вот такая возникает алкогольная наркотическая зависимость. Человек теряет здоровье, человек теряет свободу, человек теряет имущество, он теряет все, он теряет жизнь. Я хотел сказать, он, наверное, теряет все. Да, он теряет все. И бизнес на этом, вот этот торговля заработал, но для нации это катастрофа. Так было. Да, в том же Китае также поступали купцы, да, иностранцы, они торговали опиумом, и это была большая торговля опиумная. И когда Китай пытался, значит, отказаться от опиума, начались опиумные войны, им просто не давали отказываться, им не разрешали отказываться от опиума. Благо, у нас здесь такого нет. Да. Скажите, а вы в какие вообще села поедете? У нас лига, так скажем, уже какая-то есть программа у вас? Где будете, что посещать? План, сколько здесь будете? Ну, у меня есть план, мне просто сложно выговорить название, я там сейчас не буду даже пытаться, чтобы не насмешить слушателей, но в пару улусов съезжу. Ну, это здесь, которые поближе, да, я так понимаю? Ну, куда сможем добраться. Ребят, к вам вопрос тоже. Как вы вообще попали в трезвые ряды, вот начали заниматься общественным делом этим? Влились туда, и когда это, в каком классе, допустим, может? По очереди начнем, Максим, с тебя. Давайте. Ну,
Общее дело я вступил, наверное, в классе 7, если не ошибаюсь. А как вообще ты познакомился? Меня подтолкнули на это, большая часть взрослых. Классный руководитель подтолкнул вступить в программу трезвости. Ну, то есть Я в школе сам- какая-то да. работа проводилась. Вот так я и начал заниматься, общим делом. В общее дело вступил. Вы как попали? На самом деле я, получается, в том же году последовал за Максимом. То есть там еще вот, как пообещали, то, что еще за экзамены баллы добавляют, меня тоже это привлекло. И вот я последовал за Максимом, вступил туда тоже. Мне там на самом деле понравилось изначально. И я по сей день там тоже участвую, работаю, так скажем. Верчим? Я, в общем деле, на самом деле, совсем недавно, в этом году вступил. У нас школа у нас совсем новая, гимназия, Центр глобального образования. И такие общественные, как общее дело, движения общественные. Да, организации приходят, чуть попозже. У нас совсем недавно образовалось все это. И подтолкнуло вступить, конечно же, свой личный выбор того, что я придерживаюсь здорового образа жизни, трезвости. Думаю, что это правильно и хорошо. Самый сильный пример, да, это личный пример. По себе тоже знаю. А вот сверстники как реагируют на вашу общественную работу? Положительно, отрицательно? Может, кто-то добавляется тоже? К примеру, вот как раз-таки берет с вас. Да, добавляются. У нас есть единомышленники 7, 8, 9 и вот с 10 классов, которые также берут пример. Они слушают нас, тренинги. Я тоже, были у нас в актовом зале такие собеседования. Разговаривали на эту тему, фильмы показывали общего дела, и меня это привлекло. Так, я напоминаю нам, телезрителям тоже, и кто смотрит нас, слушает, что сегодня тема молодежь и трезвость. Григорий, мы уже, наверное, будем завершать. Какие-то вкратце напутственные слова, что хотите сказать? Я хочу сказать, что мне очень нравится идея Якутии и якутов ограничивать продажу и употребление алкоголя. Это правильно, это очень хорошо. Я надеюсь, что вся Россия увидит пример Якутии и тоже ему последует. Ребята, что добавите? Надеюсь, молодежь будет образованнее. Брать пример с вас. Да, надеюсь. Все. Спасибо всем за участие. Отдельная благодарность вам, Григорий, что не обделили нас вниманием, пришли на передачу. Спасибо ребятам вам, что вы есть, что делаете такую работу. Помните, трезвость — это норма, и она начинается с каждого из нас. До встречи в следующей передаче.